Ex rezidențial, cu menire cultural-socială și agrement, cu cât existența edificarea câtorva apartamente care va fi proprietatea companiei, fiind transmisă în chirie, în locațiune persoanelor care va solicita. În ce constă scopul cultural și de agrement? Păi pentru persoanele să aibă posibilitatea să-și petreacă timpul liber, timpul unui weekend, timpul unui vacanță, copiii cu familia. Ce va fi? Va fi o cafenea, va fi un restaurant, va fi un locuri de joacă pentru copii bine organizate, în care va fi cu destinație inclusiv comercială. Asta este sensul. Când se prevede finisarea construcției? Exact nu pot să vă răspund la întrebarea asta, deja cât va fi necesar într-un mod corespunzător și tehnic de a fi finalizat construcția. Apartamente deja se vinde sau nu? De fapt, de X-factor. Nu. Construcția continuă? Păi da, dispunem de, compania dispune de acte necesare și continuă în baza acestora. Уважаемые кишиневцы! Юрий Барган. Стимат кишиневец! Авокат компании «Бенефчар». Я объявляю митинг протеста. Eu le-am, le-am divizat în două segmente. Deci, ține de teren. De teren. Decizia primăriei municipiului Chișinău din 98 cu privire la privatizarea acestui teren. Cu privire la privatizarea acestui teren. Și uitați-vă, e specificat. Fostul proprietar, proprietarului de la acel moment, terenul strada Trandafirilor 2/2. Acuși ajung. Contractul de vânzare-cumpărare ce a fost întocmit încheiat în baza deciziei date de 98 și decizia, uitați-vă atent cât m-ați întrebat, decizia Consiliului Municipal cu privire la stabilirea hotarilor spațiilor vezi în travilanul municipiului Chișinău. Și uitați-vă. Da, și uitați-vă, nu, dar un moment important la fel nu ați fixat. Unde este terenul nostru? Uitați-vă, acesta este. Parcul. Parcul, dar acesta este terenul nostru. S-a delimitat, uitați-vă, hotarele. Respectiv, nu este parte componentă a parcului. Nu v-am înțeles. Чем решением была отделена парковая зона? Decizia Consiliului Municipal. Uitați. Decizia Consiliului Municipal din 28 septembrie 2000 cu privire la stabilirea hotarilor spațiilor vezi în municipiul Chișinău. Așa pot găsi ca... Serafim Urecheanu, Șarban, nu, în 2000, cine a semnat? Anexa corespunzătoare, planul. Так что вам дали разрешение на строительство все-таки дома или на строительство кафе? А конструкции на ансамбле? Ну это как бы смешанное строительство. Вы должны конкретно иметь на строительство дома. Ну, жилого массива. Конструкция... Частное согласен, вы приватизировали. Частное, допустим, я согласен, вы приватизировали. Что очень-очень удивительно, потому что ни один участок не стали. Я могу приватизировать участок в поле, но я не могу на нем строить. ПЯР дестинация деконструкции терена. Я хочу сказать, что конструкция декали. Конструкция. Ну, есть конструкция. Вы можете делать 20-этажную дом. Ну, у вас тестирование было вообще? Хорошо, есть инженерное тестирование этой почвы, что проекту обязательно есть. Проект это понятно, а тестирование независимой комиссии о том, что здесь на этом месте можно строить. Пой, ну поцей лабурец проекту, так ну и обидели респектив. А где? Так пой, ну лямку, мне да варсунксун. Так покажите нам. Мы требуем отставки Нестора Грозаву. Дивизия! Дивизия! Демиссия! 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 А также позор беспринципным чиновникам! Рушиня! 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 Ну, от ясного и четкого ответа инженеров у него нету. Зона Лопоздева, грунтовые воды. То есть недаром тут деревья всегда росли. А деревья, как известно, препятствуют феномену Лопоздей. Сейчас они эти деревья вырубили, построят этот дом. Можно себе представить, насколько 7 этажей хорошо будут стоять на этом участке.
Но, скорее всего, они не остановятся, потому что те, которые хотят большего, они не могут никогда остановиться. И они пойдут и дальше. То есть, в принципе, если мы сейчас не предпримем какие-то меры, то мы рискуем просто стать свидетелями того, что эта вырубка продолжится, и уже тогда мы потеряем, можно будет сказать, что мы потеряем парк. Поэтому я призываю сказать, нет стройки в парке Роз. Нет стройки в парке Роз. Уважаемые друзья, хотелось бы предоставить слово депутату парламента Республики Молдова Инне Федоровне Шипак. Уважаемые коллеги, я думаю, что тем, которые здесь сегодня собрались, всем все понятно. Это то, что вот здесь вот происходит перед нашими глазами, это все действительно цинично, это неправильно, это возмутительно и, к сожалению, во многих случаях, на многих телевизионных каналах нам предлагают другую повестку дня, да, вот там, как там избирают, не избирают президента, это все, конечно, важно, но вот эти вот дела, они не менее важны, и здесь правильно было сказано, что если мы допустим, чтобы здесь построился семиэтажный дом, понятно для кого, то так это будет значить для тех же самых людей старт незаконных строительств также в других парковых зонах, не только в Кишиневе, но и на всей территории Республики Молдова. И для нас всех однозначно, что те требования, которые высказывают представители гражданского общества, они очень правильные. Во-первых, запретить и приостановить вот это строительство до тех пор, пока мы не разрешим все данные, которые были связаны с этим строительством. Из 98 года, как господин Улитян и прочие, почему-то вывели эту зону из лесопарковой зоны. И как никто посмел в сентябре этого года без решения муниципального совета выдать авторизацию на строительство. И то, почему молчит Министерство экологии, занимается другими вещами. И то, почему Генеральная прокуратура до сих пор не обозначила свою позицию в этом вопросе. Поэтому мы со своей стороны, конечно, присоединяемся к требованиям гражданского общества и обязуемся направить все соответствующие запросы в понедельник уже на имя и Генеральной прокуратуры, и примара Кирдуака, и министра экологии, для того, чтобы были все необходимые меры, для того, чтобы мы с вами могли гулять со своими семьями, со своими детьми в лесом, в парковой зоне. Это одно из немногих, что у нас здесь осталось. А не смотреть через окно, как кто-то, как говорят застройщики, будет развлекаться в развлекательном комплексе. Не аппарат, спестрим дестинация, минирия сучал культурала, дебаз, фейса пострад, аминажарит. Копачи care spun dumnealor că au fost defișați, au fost tăiați câțiva arbori de pe teren care ne aparțin cu proprietate privată de pe acest teren. A fost autorizație. Cine a dat voie să privatizeze? Cine a dat voie? Primăria. Primăria înseamnă proprietar. Compania respectivă, care eu reprezint, a devenit proprietarul terenului anul ăsta. L-a cumpărat de la alt proprietar. În 98 a devenit. Pentru a nu fi întrebări, eu personal am ridicat tot istoricul respectiv de care menționez acum. Și uitați. În 98 cine a dat voie la privatizare? Nu trebuie de privatizată aici lor. Uitați-vă, dumneavoastră problemă ați văzut. Mi-ați arătat, dar da. Nu este el par. Nu este par. Cum nu este par dacă toată lumea de pe împrejur se odihnește aici? Cum nu este par? Chiar dacă va fi edificat construcția asta, credeți că o să împiedice oamenii să spui din continuare? Măi, trebuie podhod de mașină, trebuie gazele este acte, dar și stroica. Au pus ca un lesă, pentru ce le-au mai pus? Znou nu ți-a pus. Să vedeți la urmă, eu vă asigur, tot o să fie amenajat aici în jur. Și plantați și copaci. Construcția dată poate fi utilizată ulterior. Eu știu și copacii aici au fost frumoși. Хоть из ащия черепица, черепашка щепащая, хоть и ужас, а еще, да, зато я рафрумос им прожил. Вы не думаете об этом? Вот тут конкретно... Я хочу обратить внимание, что творится, были приглашены представители примарии вчера поддержать нас. Вот это благоустроено для вас, и вам удобно, чьи интересы вы защищаете. Ну хорошо, я свое мнение.
высказать. Местные власти, вы не мнение, вы извините, отрабатываете то, что вы должны отработать. Ну, видать, документы покупаются, мы это должны оставить. Foarte deschis, da, am venit și am răspuns nu la toate întrebările. Și ale dumneavoastră, și ale colegilor noastre, și ale ziariștilor. Am răspuns la toate întrebările. Mai aveți întrebări? Nu ați răspuns la toate întrebările. Vă răspund foarte simplu. Să vă întrebări. Foarte simplu vă răspund. Notați numărul meu de telefon. Da eu am, nu trebuie. Al meu, al meu. Nu trebuie, nu trebuie. Că nu o să dați. Vă dau. Mă sunați. Acum, haideți să veniți frumos, când de mers de la organizația dumneavoastră. Haideți acum de la ce să vă dau? Veniți când de mers. Dar de ce nu veniți dumneavoastră când de mers? Voi nu aveți încredere că eu sunt de la organizație. Vă rog, spuneți vă rog. Puteți să veniți când de mers de la organizația dumneavoastră. Dar pentru ce trebuie? Acum avem țerc. Păi este doleanța mea. De ce nu o să este doleanța mea. Puteți să veniți când de mers. Asta nu doleanța va. Nu, e mea. Și eu vă dau tot setul de acte. Bine, personal vă-l fac. Ștampila vă pun pe setul de acte. General? Eu sunt avocat. Eu sunt avocat. General, da? Da. Dar puteți să spuneți ce se întâmplă la bulevardul Moscovei 3? Dar ce întrebări aveți dumneavoastră la bulevardul Moscovei? Eu, uitați că tot s-au înregistrat. La noi. Dar care, cu ce aspect și problemă s-au adresat la voi? Acolo este teren sportiv și voi tot construiți acolo. Puneți, vă rog, dacă sunteți. Bine, la trandafirul mai aveți întrebări? Eu am întrebări, dați-mi documentul. Păi, veniți, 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 acum. Eu nu vă dau cu siguranță, sau azi. Este oameni din Ваезонова, поэтому здесь были деревья. Оползневая зона. Почему здесь деревья стоят? Инди. Здесь, на этом месте. Техническая экспертиза для разрешения строительства такого здания. Когда она была выдана? Два момента. Дата экзакт. Когда она была выдана? В 1998 году или в 2000 или в 2010 году. Ну как вы пришли подготовлены, если вы не знаете ничего? Я сейчас вам задаю вопрос. Веспун. Да. Есть у вас семена? Верите? Și tot, și vă răspund foarte clar. Nu v-ați ce susținut, vă nimic. Eu v-am arătat acele întrebări care ți-am arătat. V-am arătat. Și ești concret în vătătă. Mai aveți întrebări din asta? Și eu, bol și mine. Eu sper că am fost suficient clar. U v-ați ce vă mai vă atrece. Sper că suficient clar. Nu. Strofă, он требует. Скажи, что? Мы считаем незаконным, потому что нормы закона не могут превышать и приступать к нормы морали. Мы требуем отставки мистера Грозаву, и мы требуем судебного разбирательства по делу выдачи авторизации бывшим главным архитектором гражданином Мадырко.